Сегодня у нас в гостях немецкий кукольник Бодо Шульте и его напарник мистер Диги. Смастерил его Бодо сам, причем специально для съемок российского фильма «+1». Перед съемками киноленты он также провел с нашими актерами мастер-класс по тому, как обращаться с куклой. Эти навыки попробуем освоить и мы в студии «Оранжевое утро». Вообще наш гость еще с детства посещал занятия по изготовлению марионеток. Результатом стало огромное количество построенных на этих курсах кукол. Тогда он вместе с друзьями и организовал кукольный театр. Меня зовут Digi, мистер Digi. Как дела? Отлично, мистер Диги, дела. Тем более, что вы сегодня к нам пришли и украсили студию «Оранжевое утро». Нашим телезрителям я объясню, что сегодня у нас в гостях актер театра кукол из Германии Бодо Шульте, а также нам помогает в нашей беседе Валерия Колодина, координатор фестиваля кукол. Ну, все представлены, мистер Диги тоже. А что это за кукла? Я знаю, что для российского фильма ее сделали когда-то. Das ist für einen russischen Film gemacht wurde. Erzählst du ein paar Worte dazu? Ja, das ist Mr. Digi, der ist für den Film +1 von Oksana Bychkova gemacht worden. 2007 ist der gedreht worden in Moskau, über 3 Monate. Und es ist ein Film über einen englischen Puppenspieler, der eine Masterclass gibt mit russischen Puppenspielerstudenten. Und der hat immer auf seinem Arm diesen Mr. Digi und kommuniziert mit ihm. Und er verliebt sich in die russische Dolmetscherin. Und der Digi steht immer dazwischen und der Engländer muss eigentlich lernen, ohne Puppe zurechtzukommen. Для +1 фильма я уже поняла, что сделали. Для +1, да. И фильм снимался в 2007 году, фильм Оксаны Бычковой. Там я проводил мастер-класс для студентов. Фильм о том, как кукольник из Англии влюбляется в переводчицу, но все время между ними стоит мистер Диги. И кукольник должен учиться увести куклу на задний план. Мне вот это человечек или лягушка? Я так. Das ist eine Person oder ein Frosch oder was für ein Wesen? Обидела я, по-моему, мистер Диги. Просто мистер Диги. Расскажите, пожалуйста, ну вот мужчина такой солидный, занимаетесь куклами, как вообще в эту профессию пришли? Вроде как не мужское это дело. Es ist eigentlich kein männlicher Beruf, oder? Doch. Doch, das ist in Deutschland völlig egal, ob man Mann oder Frau ist. В Германии все равно, женщина или мужчина. Очень даже и мужская профессия. Puppenspieler ist ein Beruf wie Schauspieler oder Tänzer oder Sänger. Такая же профессия, как актер и как танцор. Und in der Kindheit hast du mit Puppen gespielt? Nein. In der Kindheit? Нет, в детстве в куклу не играл. Значит, получается, все-таки был тот момент, когда вы решили, что я хочу заниматься именно этим. Wo du dann die Entscheidung getroffen hast. Ja, bei mir war es so, dass ich mit 16, 17 erst über die Technik zum Puppenspiel gekommen bin. Ich habe Puppen gebaut, Marionetten an Fäden. Я начинала в 16-17 лет, когда изготавливал кукол, то есть марионетки на ниточках. Und durch die Technik habe ich eigentlich zum Spielen gefunden. И через технику я уже пришел к самой игре. Но одно дело все-таки изготавливать куклу, а другое дело играть. Eine Sache sie zu bauen, aber andere Sache sie zu spielen, ja? Was ist dann? Ja, die Faszination ist eigentlich in einen anderen Körper hineinzugehen und in andere Charaktere hineinzugehen. Und, конечно, самое захватывающее – это переходить как бы в другое тело, да, в другой объект. Und für mich ist die Faszination auch, dass Puppenspiel dadurch funktioniert, dass man eigentlich Menschen beobachtet oder wenn ich Tiere spiele, auch Tiere beobachte, das Wesentliche der Bewegung und des Verhaltens reduziere, wie bei der Pantomime. Das spiele und der Zuschauer erkennt das wieder und er freut sich daran. Конечно, самое главное наблюдать за объектами, за людьми, за животными, вычленять как бы из всех особенностей поведения, движений самую суть и вот сводить движение куклы тогда уже вот именно к этой самой сути, чтобы она была узнаваема, и это самое интересное. Вы знаете, мне кажется, у каждого актера-кукольника есть такое, что он перекладывает наверняка частичку своего характера на своих кукол. Вот что общего у нашего гостя с мистером Vielleicht Диги? legst du auch deine Eigenschaften rüber auf die Person. Hast du was Gemeinsames mit dem Mr. Digi? No. Ничего общего. Vermutlich immer etwas. Конечно, возможно, Aber auch какие-то вещи. natürlich nur Teile. Also für einen Puppenspieler ist es normal, dass man verschiedene Puppen spielt und manchmal auch sehr schnell wechselt.
Und dann, Для актера-кукольника нормально иметь несколько кукол и переключаться, и характер менять. und irgendwo wird immer ein klein bisschen von einem selbst drin sein, glaube ich. Aber man ist natürlich bemüht, dass die Figur dass jede Figur einzigartig ist. Ну, конечно, что-то перекладываешь и со своего характера, но стараешься, чтобы у каждой фигуры был свой характер и своя особенность. Ну что ж, проведем еще обязательно мастер-класс, попробуем сами прикоснуться к этому творчеству, а прямо сейчас ненадолго прервемся. Бодо Шульте, актер кукольного театра из Германии. Когда-то вместе со своим другом он организовал передвижной кукольный театр. Спустя почти 10 лет он понял, что ему также интересно телевидение, где он может не только играть, но и писать сценарии для детских программ и фильмов. Чем сейчас и занимается. В нашем городе Бодо провел мастер-класс для юных кукольников в рамках фестиваля, организованного Гёте-институтом в Новосибирске. Ja, ich bin Mr. Diggi und das hier ist Valeria. Меня зовут мистер Диги, а вот тут вот Валерия. Ja. Диги. Valeria ist meine Freundin. Валерия подруга. Wirklich? Ja. Bin ich deine Freundin? Ja, sehr, sehr gute Hab noch nicht Freundin. gewusst, еще не знала, что я твоя подруга. Ja, worum geht's? Ну, du musst mich anmachen. Ach, immer noch. Ich dachte, das reicht schon. Ну что ж, мы узнали, что мистер Диги не любит чая и, по всей видимости, любит Валерию, которую только что Der mag пытался keinen Tee соблазнить. und mag Валерию. Для тех, кто только что к нам присоединился, я напомню, что сегодня у нас в гостях актер театра кукол из Германии Бодо Шульте, а также Валерия Колодина, координатор фестиваля кукол, который проходил в Новосибирске. А расскажите нам, пожалуйста, как же у нас действует, как живет мистер Диги? Можно мне тоже Мистер Диги, попробовать? ja? Darf sie auch probieren? Ja, klar. У меня получится вообще долго этому Muss mal kurz учиться. raus. Muss man das lange lernen, oder? Ага. Ну, вообще, конечно, Так, долго bisschen. надо Долго, этому да? учиться. Ну. Ага. Das ist eine Mechanik für die Augen. Это механизм для глаз. Damit kann man. Ну вот я уже научилась Да. говорить hello. Ja. Так, это сюда вот, видимо, вставляются Да. пальцы, да? Ага. Und wenn ich einen Workshop gebe, wenn ich das lehre, wie das geht, Моргаю, да, глаза? Übungsaugen. Да, когда я провожу мастер-класс, то мы учимся сначала на таких тренировочных глазах. Мгм. Und man bewegt den Daumen und nicht die Finger oben. 1, 2, И 3. нужно двигать именно большой палец, а не пальцы верхние. Odin, А почему? Два. Почему Да. не верхний? Odin, Und warum nicht obere Finger? weil die Augen dann immer sich bewegen. Потому что глаза тогда будут двигаться. Und wenn ich das machen würde, würde ich Ой, auch слушайте, ну нижний И тогда палец, бы- кажется, бы что это- легко, но когда вот эта штука тяжелая на руке, тяжело. Es ist schwer, ja. Ja. Die У вас, наверное, Kommunikation- очень натренированные нижние пальцы Du hast с bestimmt мускулами. trainierten Daumen, ja? Nein, das geht, lernt man sehr. Ну, это очень быстро этому Das ist nicht die обучаешься. Hauptkunst dabei. Это не самое главное искусство. Eine Puppe lebt auch dadurch, dass man über die Sinne kommuniziert mit dem Gegenüber, über die Augen. Man hat immer den Blickkontakt und das ist Нужно wichtig, всегда dass man den hält. контакт глаз держать. А да? вы знаете, что еще тяжело? Зрительный контакт. Одновременно нажимать вот эти. У меня почему-то Und, получается сначала die один, Puppe kann потом auch другой. hören und kann riechen, schmecken, fühlen. Кукла, в принципе, может через все органы чувств коммуницировать, да? Чувствовать, нюхать, видеть, слышать, все может. Und in dem Workshop, den auch die Kinder besucht haben, lernen die mit Hilfe dieser Augen, dass sie nur unten den Daumen beim Sprechen bewegen. Ja, ja, ja. И вот в мастер-классе, который мы проводили для ребят фестиваля, они учились как раз двигать только нижним пальцем, Ja. большим пальцем. Und wie eine Figur geht. Как она двигается. Und sie haben vor einem Spiegel, sehen sie die Figur und können sie kontrollieren. Ja. И они работали с зеркалом, могли контролировать движение куклы. А что это такое у вас в руках? Was ist Und das? das ist eine ganz andere Übung, das ist eine Übung mit Handpuppen. Das nennt man Klappmaulfigur, also eine Figur, die das Maul klappt. Вот это тренировка куклы с говорящим ртом. Да? Это уже совсем другая Und кукла. das ist eine ganz einfache Übung, wie man mit einer Hand und einer Kugel eine Handpuppe spielt. Die ist normalerweise hinter einer Spielleiste. А это просто перчаточная кукла, да, это совсем другая техника. Ja. Она чаще всего за ширмой Und находится. sie kann ganz kleine, feine Bewegungen machen. Очень мелкие движения может исполнять. Скажите, а как долго учиться все-таки этому мастерству? Und wie lange lernt man doch diese Kunst? Naja, es ist wie in jedem Beruf. Man
braucht oft viele, viele Jahre, bis man es geübt Как hat. и в каждой профессии, нужно много То лет, есть чтобы... 5 лет института. Und 5 das Jahre Talent- des Talent Instituts spielt eine Rolle. reichen. 5 Jahre des Instituts reichen nicht. Конечно, тут талант играет свою роль, естественно. Es kommt darauf an, ob man nur eine Spieltechnik lernt oder verschiedene. Die haben alle ihre besonderen Herausforderungen. Eine Handpuppe hat wieder andere Herausforderungen als eine Klappmaulpuppe. Все зависит от техник. То есть, если ты учишься работать с перчаточной куклой или с говорящим столом, то есть марионетки, это все разные А техники. можно попробовать тоже вот эту штуку? Да, всегда с пупе. Нет, вон ту, большую. Так, это сюда вставляется палец, да, вот здесь есть такой. Ja, genau. Das ist ganz Und das ist nur auf ganz klein drauf. Und dann kann man schon Это mit einer да, ersten это kleinen главный Bewegung- палец. И уже руки? можно немножко двигать. Ага. Ja, nur das erste, wenn man das erste Fingerglied ist, da. Только первую фалангу, да, чуть-чуть. О, как все сложно. Und sehr im Grunde sind das hier die verlängerten Beine. Ja, der Знаете, у Körper. меня не получается двигать только. И вот Doch, здесь das- уже ноги идут, да, вот Und в auf этой dem части. Handgelenk wird die Hüfte. Ja. А здесь находятся бедра, как бы вот. вот там. Бедрами повеляем бедрами. Что Und, касается рук. das ist der Hintern, der Po. А здесь попа. О, попа. Вот она, попа. Руки у нас, я так понимаю, вот этот палец, да, и Hände sind in welchen Fingern? Der Daumen und der kleine. и мизинчик, Да, да? мизинец и большой палец. Ой, тоже тяжело, да. Тут нужно очень... Normalerweise ist ein Kleid darüber. Ja. Конечно, есть какая-то одежда сверху, да. Есть наверняка какие-то специальные упражнения, чтобы Es разрабатывать gibt пальцы. verschiedene Übungen, um die Finger zu trainieren. Ja, aber man macht es meistens mit der Figur sofort. Чаще всего уже с куклой тренируются пальцы. Es ist, Передаю мистер Диги. Ага, sie gibt weiter. okay. Возвращает на место, потому что, к сожалению, наше время заканчивается, и хочется попрощаться не только с вами, но и с мистером Диги тоже. Спасибо большое вам за интервью. Vielen Dank für das Interview. Da. Was heißt nochmal Danke? Спасибо. Spasiba? Мистеру Диги, кстати, понравилось, нет, в Новосибирске? Hat es Ihnen gefallen in Новосибирск? Ja, sehr. Очень. Тогда приезжайте к нам еще. Я Вам напомню nochmals нашим zu uns. телезрителям, что сегодня у нас в гостях был актер театра кукол из Германии Бода Шульце, а также нам помогала в беседе Валерия Колодина, организатор фестиваля кукол в Новосибирске. Спасибо. Dankeschön. War mir ein Vergnügen.